У меня на сегодня, кстати, еще работка предстоит. В общем, мы сейчас, конечно, часто топим камин, и после того, как остывают угли, надо это все собирать. То есть камин иметь хорошо, конечно, романтично, но за ним надо ухаживать. В общем, у меня есть вот такие инструменты всякие, каминные принадлежности. Вот они. Сейчас я вот эту решетку буду убирать и вычищать полностью. Значит, эти угли я не выбрасываю, я их складываю в пакеты и использую для комнатных растений, но не для всех, потому что некоторые растения не любят щелочную почву, а зола все-таки почву раскисляет, поэтому, конечно, не везде, не во все горшки я кладу. И, естественно, такое количество сразу использовать невозможно. Я это все оставлю до поры до времени, до весны, как говорится, и буду использовать еще и для рассады. Ну и, соответственно, весь портал вот здесь вокруг камина мне тоже надо будет вычистить, потому что видите, сколько летит. Еще потом снимаю вот эту решеточку, вот видите, решетка, потому что в нее тоже зола сыпется. В общем, вот это все надо вычищать. Пришел мне очередной заказ с Faberlic. Давайте откроем, и я вам покажу, что здесь интересного есть. Как всегда, бумаги куча. О, ай! Вообще упаковывают они всегда очень хорошо. Товара вот сколько, а коробка вон какая большая. Так, давайте смотреть, что здесь лежит. Значит, средства для плит и духовок. У меня такое средство уже заканчивается, мне его хватает всегда надолго. Ну вот сейчас к праздникам поближе нужно, конечно, это средство обязательно иметь, потому что плиту придется чистить часто. Так, ой, замотали. Это шампунь, серия Ботаника, восстановление, уход для сухих, ломких и секущихся волос. Первый раз беру. Если вы брали, напишите, понравился вам этот шампунь или нет. Так, и взяла из этой же серии, только сейчас скажу. Так, это клевер и гранат. Шампунь взяла разный. Один поставлю в одну ванную комнату, другой поставлю в другую ванную комнату. Так, далее. Помада. Всегда хочется какую-то новую помаду. Так, и вот опять, о чем я вам когда-то говорила. Мне так не нравится, когда вот эти липкие этикетки клеят прямо на футляр. Вот, вроде бы отклеила нормально. Значит, тон 45-89 и цвет вот такой. Не знаю, видно вам, не видно. Совсем недавно я выбросила косметический спонж свой, он уже такой старый, замызганный, и решила заказать новый. Ну, вроде так, знаете, на ощупь вроде ничего.
Я, кстати, как им пользуюсь, таким спонжем? Некоторые говорят, что большой расход тонального средства получается. Я делаю так. Я тональное средство наношу на лицо точечно, в общем-то, по всему лицу. Вот этот спонж я обязательно смачиваю водой, хорошо его отжимаю, и влажным спонжем я распределяю по лицу тональное средство. И у меня расход абсолютно небольшой. Значит, узкой стороной в труднодоступных местах обычно я растушевываю средства, а вот этой широкой стороной по всему лицу. Так, хороший спонж. Не знаю, как он будет дальше в работе, но пока мне нравится, пока он новенький. Тушь заказала «Искусство объема». Вот такая тушь. Значит, артикул 5509. Смотрите. Смотрите, какая кисточка. Так, как вам показать? Вот она. Еще одна помада с прозрачным колпачком. 3D поцелуй называется. Артикул 44015. Цвет помады вот такой, смотрите. Для повседневного макияжа. Это карандаш. И, кстати, карандаш, посмотрите, какой цвет. Я бы сказала, такой нейтральный цвет подойдет почти под любую помаду. Этот карандаш, кстати, не только декоративный, но он еще и ухаживающий. Он смягчает кожу губ, потому что содержит масло ши. И держится этот карандаш в течение 10 часов. Так что проверим, правда это или нет. И решила заказать еще основу под тушь. Вот так она выглядит. Значит, это средство наносится на ресницы. И только потом мы уже наносим свою обычную тушь, привычную. Вот такая здесь кисточка, посмотрите. Девочки, у кого редкие ресницы, не густые, всем вам советую вот эту основу. Тушь не будет осыпаться, тушь будет очень равномерно ложиться на реснички. Поэтому, девчонки, обратите внимание, средство суперское. Трусы Sleepy с завышенной талией. Так, Венеция, что ты здесь лазишь, что ты хочешь? Девчонки, кто брал, расскажите, как они в носке. Заказала себе размер XXL. Ношу 40, я ношу 48 размер, надеюсь, они не налезут. Очень хорошо тянутся, кстати. Я частенько заказываю с завышенной талией, потому что такое белье, кстати, очень стройнит. И еще одна коробка у меня. Сейчас откроем, посмотрим, что здесь. Далее будем распаковывать. Это бальзам из серии Ботаника, прополис и шиповник. Этот бальзам я взяла на пару вот с таким шампунем. И взяла также бальзам вот в пару к этому шампуню. Вот, чтобы у меня уже была парочка, как говорится, сладкая парочка. Гранат и клевер. Ну, чтобы мужа своего не обидеть, заказала ему пену для бритья.
И взяла из этой серии шампунь. Вот такой шампунь для волос мужской. Я часто покупаю, кстати, ополаскиватели и использую их в своем ирригаторе для зубов и для десен. Экстра свежесть, кислородный, профилактический. Порошок стиральный. Вот. Всегда тоже беру, мне надолго хватает такой пачки, но вот сейчас у меня уже заканчивается порошок этот. И я смотрю, появился порошок аромат Альпийские луга. Раньше я брала просто обычный такой, классический, универсальный. Сейчас вот с каким-то ароматом альпийским, не знаю, попробую. Мне очень нравится вот этот порошок. Я все белье, постельное белье, какие-то деликатные вещи, я все стираю с этим порошком. Отстирывает просто отлично. Кисточку взяла. Девчонки, у меня кисточек полно, но вот хочется что-то новенькое всегда. Кисточка вот в таком футляре. Вообще, вообще-то кисть называется кисть для растушевки теней. Смотрите, она таким бочонком. Ворс, видите, какой у нее? Но я вам скажу, она вообще не похожа на кисть для растушевки теней. Я не знаю, как ей возможно что-то растушевать, не представляю. Но сама по себе кисть очень хорошего качества. Я думаю, что она для макияжа пригодится. Но, скорее всего, прорисовывать складочку на верхнем веке, наверное, или, может быть, какие-то прорисовывать акценты. Но никак для растушевки теней. Ну, что-то я с этим утверждением не согласна. В очередной раз взяла краску для волос. Значит, вот такую краску не брала ни разу, сразу скажу. Буду пользоваться впервые. Хочу попробовать тон розовое дерево. Звучит красиво, конечно. Какой будет цвет на моих волосах, не знаю. Здесь он показан вот так. Покрашусь потом где-нибудь во влогах, увидите. Вот эта краска моя любимая, конечно. Бежевый блонд взяла. Такой темненький. То есть я обычно ниже 9 не беру краску, а тут я что-то прям рискну, наверное, покрасить в более темный. Бежевый блонд 8.8. И таблетки для посудомоечной машины заказала, потому что у меня заканчиваются. И я начинаю прям даже уже экономить, уже по полтаблетки всего кладу, если посуда не очень грязная, конечно. Нравятся мне таблетки Фаберлик. Единственное, что, конечно, они плохо справляются с кружками, с чайными. А так, в принципе, вполне они меня устраивают. Ну и новый каталог Фаберлик. Здесь... Ой, ну опять одни соблазны, опять, да что ж это такое, уже кажется, ну все, уже ничего не буду заказывать, нет, тут опять красота какая-то. Все, это я буду вечером изучать, смотреть, какие здесь появились новинки, и сделаю из этого каталога, наверняка ведь сделаю заказ, ну и потом вам покажу. Кстати, регистрируйтесь на сайте Faberlic, я вам внизу ссылку оставлю под видео, и вы сможете заказывать товар со скидкой до 30% от цены каталога, кстати. Я вышла на улицу покормить Дымочку. У нас снежок идет, хорошо как. Дымочка, ты есть хочешь?
Я, кстати, с утра ей уже давала сырку, колбаски. Сейчас еще дам. Ой. Да, я ей стелю такой коврик, чтобы она лапами голыми не стояла. Иди. Вот это блюдце берут вороны, прям вот так, представляете, и утаскивают всегда, потому что, видно, вкусно пахнет, что ли. И вот откололи мне, надо ей другое что-нибудь поставить сюда. И сегодня утром приходил Тёма, помните, кота, который не давал гладить себя, убегал. Вот. Сегодня он пришел есть, и я ему дала покушать, и даже смогла чуть-чуть его около ушка погладить. То есть он уже меня практически не боится, потому что я его прикармливаю. Вот. Мне кажется, что скоро он привыкнет, я смогу его даже гладить. Как только доверие его заработаю, скорее всего, сообщу хозяйке. Захочет ли она его брать или нет, я не знаю. Потому что у них ребеночек должен был родиться. Может, он теперь им будет и не нужен. Пока ничего не могу сказать. Дымка, кушай, кушай, Дымочка, кушай. Кстати, Дымка питается тем же кормом, которым я кормлю из своих кошаков. Вот, поэтому она такая толстенькая, жирненькая, здоровенькая. Корм хороший, супер премиум. Кушай, моя девочка, кушай, кушай. У меня вышел из строя мой робот-пылесос. Вот сейчас видите, в каком состоянии он лежит у мужа в его кабинете. Значит, что случилось с пылесосом? Он начал очень быстро разряжаться. Такое происходило и раньше, примерно через 2 года, нет, через 2,5 года после покупки. Значит, он стал разряжаться, и я купила на китайском сайте новую аккумуляторную батарею. Выглядит она вот так. И вот сколько уже прошло, наверное, 1,5 года примерно. И опять началось все то же самое. То есть батарейка очень быстро начала разряжаться. Я его включаю, и буквально минут через 10 все, уже загорается красная кнопка и показывает, что нужно его зарядить. Значит, стали смотреть. Первоначально, конечно, почистили вот это колесико, потому что намоталось шерсти очень много. Почистили еще там какие-то запчасти. То есть не разбирая пылесос. В общем доступе, что ли. Все почистили. Опять то же самое. Муж разобрал сейчас полностью. Вот все снял. Вот здесь все запчасти лежат. Проверил все с помощью приборов. У него приборов здесь всяких много. В общем, чего только нет. Я в этом ничего не понимаю. Абсолютно. Ну вот показываю вам какие-то тут у него штучки всякие. Вот куча инструментов здесь. В общем, какими-то приборами. Мне кажется, вот этим. Наверное, все-таки вот этим прибором. Померил, и оказалось, что вот эта батарея под нагрузкой дает хорошее напряжение. То есть дело не в ней, оказывается. И выявили вот какую неисправность. У пылесоса есть 2 вот таких колеса. У этих колес у каждого есть свой двигатель. Вот у правого колеса свой двигатель, и у левого колеса тоже есть свой двигатель. Так вот, одно колесо работает хорошо, а другое колесо очень туго работает. То есть что-то случилось вот с движком на правом колесе.
Ну, проще всего, конечно, заказать целиком весь блок. То есть вот такое колесо в сборе. Стоит оно недорого. Я уже нашла такое колесо в Москве в интернет-магазине. Значит, есть по 1100. В общем, цены разные. Я нашла за 980 рублей. Доставка буквально несколько дней. То есть на следующий день после оплаты они отсылают уже. В общем, я сейчас закажу колесо новое. Муж поставит. Вот одно колесо хорошее, второе плохое. И я так думаю, что пылесос заработает. Ну и еще, конечно, вот здесь надо взять пылесос. Такой специальный есть у сына пылесос для техники. Вот мы все здесь пропылесосим. В общем, все будет чистенько. Все соберем. Вот здесь всяких запчастей много. Я боюсь трогать, чтобы я ничего не потеряла. И когда мы все сделаем, но это уже будет, конечно, в другой день, я вам покажу, смогли мы завести робот этот или нет. Но я думаю, что все будет нормально. Хорошо, когда в семье есть рукастый муж, который умеет ремонтировать вот подобную технику и не боится браться за подобный ремонт.